практически за неделю восстановили полноценное уже гражданское сообщение. То есть этот мост, который был временно, он был военного сообщения, теперь гражданского он становится сообщение. Что этот мост дал жителям данного поселка? То есть он соединил левый и правый берег. Если раньше в город Мариуполь люди добирались, это измерялось километров более 30 километров. Если говорить о временном факторе, то есть это занимало более двух часов. То есть теперь вот такое прямое плечо без блокпостов мы беспрепятственно попадаем в город Мариуполь. Я считаю, что это маленький прорыв в нашей маленькой Украине. Я хочу сказать, что вот то, что мы сегодня сделали, это... небольшой, но очередной подвиг. Ми сделали маленький здесь подвиг, когда открыли КПВВ здесь рядом. І сьогодні ми зробили маленькі подвіг, а де відкрили вот сообщення вжаті, дуже вжаті терміни, вжаті сроки. Ми змогли за підтримки місцевої адміністрації, за підтримки мера Маріуполя, а також заступник голови Донецької обла... цивільної військової адміністрації змогли відновити дороги до цього мосту, змогли наладити сполучення, змогли. Приєднати жители села Орновського, які, які жили в відриві, які не мали можливості отримати кваліфіковану медичну допомогу. Це действительно показатель, коли сотрудничество і гражданского населення, і воєнних приносять такі плоди положительные. Я думаю, что это пример для всех. Если это будет продолжаться так и дальше, то, я думаю, нам ничего не страшно. Открытие моста – это очень приятное мероприятие вот, для громады Черноморского сельского совета. Проезд через мост значительно сокращает расстояние до Мариуполя. А Мариуполь, по сути, для нас – это жизненно важная артерия. Вот, ранним утром наши люди выезжают на работу в город Мариуполь, спешат не опоздать. Едут в Мариуполь получать пенсии, пособия. Едут в Мариуполь люди купить медикаменты, так как не имеем аптеки в значительном пункте у нас. Есть много, много вопросов, которые решения их находим только в городе Мариуполе. И, користуючись нагодой, мы вас витаем с наступающим 8 березня. Здоровья вам, все наиболее.